Сегодня 1 декабря, в этот день, ровно три года назад, на улице Киева, на улицу Банковой вышли те люди, которых потом назвали провокаторами, радикалами, те люди, которые реально по факту сделали эту революцию и начали менять нашу страну. Сегодняшним маршем, во-первых, мы хотим вспомнить революцию достоинства, вспомнить революцию достоинства, вспомнить небесную сотню и показать власти, показать правоохранительным органам, что мы никуда не делись. Мы хотим спросить, почему те люди, которые били нас, патриотов из Днепра 26 января, 14 года возле облгосадминистрации те кто нанимали тетушек не то что не наказаны а занимают высокие должности в этом городе Мотно! Рядом від Одна єдина самокраїна! Вставай, до молитви! Україна! Свята мати героїв! Свята мати до серця несеться, мого! до серця мого! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих! В льохах тюрмах і на засланнях! У льохах тюрмах і на засланнях